Так, доброго ранку, доброго раночку, раночку, доброго вам. Что-то я їду на работу, не выспался. Хотя сегодня и пятница. Ну зато с колесом, ребятки. Полный багажник и колес. і Надо переобуться все-таки на зиму. Вчера забрал. И у меня, кстати, есть два колеса. 17. -ти. Не помню. Хочу продати. Я їх купив нові, сезон від'їздив. ще на мазді на тройки, хто знає. І мазду продав. Вони, я їм предлагав забрати резину, вони щось так не захотіли забрати, думаю і ладно. І пройшло вже года півтора-два вже. У мене є резина 17. Може комусь треба там 200. Не пам'ятаю, по-моєму, 50 17 щось таке, по-моєму. резина по 1000 гривен я ему уже отдам сейчас. Она реально в сезон, только один сезон отхоженный. <coughs> Мало ли, может кому-то потребно. Если я не продам сегодня, то, когда я выложу видео, вы побачите все. Да. А сегодня будем, сегодня будем перебываться. Уже надо, потому что 17 числа, 17 ноября обещают уже снег. На вулиці, а я на літній. Не... Вчора купив. А, вчора поїхав, купив два, два колеса, дві зими купив, тому що я в минулому році два нових купив, а ще ходив на двох задніх, виходить. А ну в цьому році вони вже не кудишні, я вирішив ще два нових купити і зараз поставлю нові наперед а годині назад. Заплатив 4 тисячі, ребят, взяв китайця, взяв резину китайську. Я думаю, вона сі... почитав отзиви про неї. Недорога. По 2000 гривень я взяв, так що думаю, для мене для Господи, що мені треба. Що мені за калісо. Та резина, яку я купляв в прошлому році, я заплатив за неї 3,5 тисячі. Це Marshall. по-моему, подразделение Кумка что если не ошибаюсь. Вот. Завод Кумка. Ну, брехать не буду, потому что не помню. Так, как-то так. Вот, посмотрите. Все заставлено. Даже, даже тут на порядочку все лежит одна. И в багажнику два. Это же я два взял Получається для того щоб продати колеса. і 4 виходить, на дисках і сзади в мене два колеса лежать лежить, що я вчора купив. Нова земля резина. Ну коротше. Багажник такий великий, а от а, не положиш там 4 колеса. там Зараз в мене лягає всього лиш два. Потому що в мене там ще органайзер є такий об'ємний. Не дае мне положить третье колесо. Да. Глаза такая ощущение, что знаете, вот реально я кто из песка насыпал. Просто пипец. Невозможно открыть глаз. Тяжело, что то было сегодня просыпаться, не могу. Просто не могу. Так, ладно. Поехали на, на офис. Сегодня будем ехать снимать размеры на новую точку для установки нашей пивной, для того, чтобы, чтобы мы там поставили пивную установку. Возьмем размеры, куда надо поставить. Вот, а завтра тоже со Славиком будем ехать с утра, ну, совершенно не точно, но со Славиком с утра будем ехать в 5 магазинов. Тоже один ЧПшник, 5 магазинов уже будут все пять магазинов магазине ставить первые оборудования. Завтра с утра, завтра у нас суббота уже, завтра с утра поедем, заведем замеры, снимем. А так, а так все по-старому. А так, друзья, давайте, я поехал, я на светофоре сейчас до офиса уже приезжаю. Включимся. А, я Да, Так, супер, смотри, я буду туда делать? мы не будем назад вставать. Они сейчас просто не балансируют меня туда. И назад. Я просто поставлю сюда, получается, наперед новенькую резину а назад поставлю, тогда получается отсюда, в что в прошлом году было. Ну, она у меня в хорошем состоянии, она идеально. Засветила я. В хорошем состоянии, она у меня ну, один сезон уходит. Um. Это... Пацаны занимаются сегодня. Пацаны, а сколько у вас переобувка стоит? 900 гривен. 900 гривен? Полностью. замена Это балансировка полностью, да? два колеса, получается, буду менять, потому что они уже никакие, не, не годятся уже. Меньше надо вешать, да? Ну там, висело у вас грамм 70, а сейчас... В старом колесе у вас 6 А, что-то еще и споймал, да? Да. Ну вроде бы как не прошло. Да. А да, ну у вас там... одно кольцо было пустое. А у вас почем такая резина, пацаны? Ну, Есть, ну, да, мы Соня? Китаем не торгуют? резина из Европы. И вот, например, самая стандартная 16 ну да, на основном изи. Нужно да, бы уж насколько ну, стоит. У нас там по 1800 есть, а ты шестой. Ага. А протектор я какие? Там 6,57. 6,57, да? Да. А, ну все да. нормально. Да. Отлично. Мы вчера за 1600 предлагали Кирелли. 5,5 мм. Ну я вам скажу так, что... Реально по заводу, вот не больше семи. Да? По заводу, да, да На, крылья, на него когда смотришь, она уже кажется лысовато за счет своей еще ширины между ламелями. Ага. Она более для комфортной как езды, езды, да? У нас уже не такие зимы, как раньше были, mm -hmm. так что бывало в зима, что прям гололед, гололед, я помню. Заливало дороги дождем, потом все замерзало. ну да. Ну а я это не, в прошлом году новый покупал, это маршалы я покупал. А это Кумха, да, это Корея. А, как и говорил сегодня, это тоже подразделение да. Кумко. Да, да, это одна та самая фирма, это фирма, и по моделям, просто Маршал идет... Э, чуть ниже, да? Нет, на Европу, а Кумка на на азию. А, да? Да, да? А, -а. а, все а, -а вот так. За 3,5 я, по-моему, взял в прошлом году. Ну, это ну, mm, отлично. Он балансируется хорошо. Видите, бель. на зиму их. Так а что мне лучше? Что мне лучше? Ну, лучше это наперед поставить, да? Ну только ну, новая, да, конечно. Ну, да? новое. Наперед? А, ну. Просто я вижу, это какая-то более квадратная чем-то. Ума, да. свою продукцию какую-то. Если у тебя есть какая-то лавка и там свою продукцию продавать, у меня уже товарищ начал копить рыбу и продавать фишкахки типа у него заказа. Ну так слушай, так это же своеобразная реклама. реклама да, да. да, конечно. А как, если видели? Ваша кухня. вы видели в ТикТоке? Нет. насколько сильно мужичок, жопка, это западная Украина возле Львова. Ага. А, там, а, там, где он, жёвкий, он типа бочка, с колбасой да, вот это бегает. Он, бочки такие у него, как мангалы да, сделаны. Он да. его занимается. Это выбросить можно. Копчением, типа руль, рульки делает. И там один блогер приехал и снял его, и это видео так залетело, что сейчас к нему заходишь, короче, он сейчас самый популярный блогер стал снимать себя. Приезжает. Так, Ребзи, кто с Днепра? У кого не мои денег купить на новую резину, тут есть на резина, вот пацаны продают, сейчас расскажут, что почем, чтобы вы знали. Посмотрите, БУ Бразина в Днеприи? Есть. 16. Ага. Начинается ну, от 1500 до 2500, 3. Это будет. в хорош, хорошем состоянии. С хорошим а, а год приблизительно? Э, бывает э, год от 10 -го по 23-24 год. Бывают и новые а, Да, у смотрите, континенталь 21 год. Протекст 7-7 мм. В Кирилле, как вы говорили, что они идут да, да, да. 7 мм, тут где-то 6,5-6 мм. А, На 17-й есть, есть 15-й. Ну, 15-й уже практически все разобрали, ага. ходовой размер. Также есть Но это са размер. Самый ходовой это 16-й, да? 15-й и 16-й, да. 16-й размер уже практически все разобрали. 60 тут были стопки колес по 10-12 штук. Сейчас уже видишь, что осталось. Ага. Уже как бы сезон. Ну конец вот сезона, ну, 16 сезона, там. Сезона, там сезона, да. Вот 16, например, э, там средняя цена, там, если хороший протектор, да, более свежая резина. 2000, 2000 гривен, да. да. Это, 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 будет, это будет премиальные колеса. Это премиальные колеса, да. Колеса, да. Смотри, ну, он слушай, там был хороший. 2000 за колесо будет. Или да? там Бильстоун тоже. За по-моему, вот колесо. Ага. Год. Что так все двадцатый год. 20 -й. Год. В принципе, не ни трещи, ничего, оно, оно эластично. Угу. Ага. Континенталю 23 -го года. А, ну слышишь, это... Нихера а, себе. Оно там будет 2400, по-моему. 2400, да? Да, ну, есть шипованный континенталь. Гурьер э -э, есть. 23 года. 23-й? 23-го года, да. да. Здесь ну, это. пара. Что? Пока не здесь. Ну, 16 быстро разлетается. Ее даже рекламировать не надо, она, она уходит. Ну, так надо. уж у нас от 14 по, по 20 колеса есть. А, по 20 колеса. Так що, друзі, дивіться, якщо хто хоче когось, е, хоче собі хорошу резину, але не, не вистачає грошей на нову, то пожалуйста, обращайтесь енергетично. Реїна 16, ДСМ Ага. А я так розумію, вмивателем, так, да, торгуєте? Ні, ми це. подарунок если покупаете у нас шины мы подаруем ага. вам лайк а ага, тем более если шины покупаете то что мы лайк покупаете в подарок вентилятор вместо что все сделает шиномонтажник, что надо вам. То тем есть, более что не могу запропонувать попробовать о Тем и более он как раз и он и там и меняет где мне меня сейчас мою машинку меняет меняет сейчас там колеса может сразу все это поменять так что обращайтесь если надо до пацани а станция детейлинга подразумевается это пленка, да, бронепленка, Брон, да? да? Броня, керамика. Керамика. И, кстати, что сейчас по керамике? Сколько стоит, что сейчас а здесь? Зараз... Ага. Да. Ага. Да, я понял, да. Там, если что, парням подойти, скажут, расскажут. расскажут да? А, ну все, будем знать знать. Я, я знать. больше поширю, я по шинам. <свят> <телестраку. свят> <свят> я понял. Доброе. О, ну, сюда поприезжали. Хорошо. Чик. На ласточку мы сейчас одягаем. Уже притягнулись, да? так все в принципе пацаны закончили будем ехать на работу Все, я спокойный. Зима, можно, можно уже и можно уже и с них. Потому что включать. Такой, такой теплой осени еще не было. Да, да, сто процентов. На этом. Ой, я сел. Поехали. На работку. Все нормально, адекватні, такі і підказали, куди щось поставити, що зробити. Резину. Підсказали, так що кому треба дійсно дійсно резина буде. Бушна хороша. Ну, можете обращатися. Там номер я вам покажу, щоб ви змогли записати, записати собі номер цей. І якщо хтось з Дніпра, то заказуйте собі резину.